Привет! Сегодня у нас финал Лиги наций в Мюнхене. Португалия, Испания. Человек, поставивший все немыслимые футбольные рекорды Криштиану Роналду, будет играть против молодого таланта, который, возможно, со временем его рекорды побьет. Ламин Ямаль. Я сейчас на автостанции Милана, приехал сюда в 7:30 утра, поспал всего часик, завтракаю какой-то ерундой из автомата. Но зато я смонтировал для вас влог с полуфинала Франция-Испания. Ну, видите, как я ради вас стараюсь. Так что вы тоже можете постараться. Поставьте лайк и подпишитесь авансом, потому что это финал Лиги наций. Я вас уверяю, будет круто. 60 евро, 8 часов, и Flixbus доставит меня в Мюнхен. Но я думаю, финал того стоит. Я прибыл в Мюнхен, и первое впечатление: тут холодно и ветрено. Вот такое фиговое лето. Импровизированная велопарковка. Обожаю разнообразие, поэтому, наверное, поеду к тем же китайцам, у которых я ел в прошлый раз в Мюнхене. Я за последний год уже раз 7-й, наверное, в Мюнхен приезжаю, уже почти как местный. Тут я ел и в прошлый раз, тут рейтинг 4,6, мне это место рекомендовали. Вот тот же повар, что был в прошлый раз, открытая кухня. В общем, думаю, зайду. В прошлый раз залетел без очереди, одним из первых сел, а сегодня вот уже очередь стоит. Ну, мне говорили, что это заведение, часто даже очереди стоят. Хотя, ну, вроде обычная китайская, лапшичная. Иногда хорошо путешествовать одному, потому что все эти ребята еще стоят, которые были передо мной, а вышли, сказали, если кто-то один, у нас есть столик для одного. И вот я уже с едой. Такая же тема в парках развлечений, аттракционов. Там часто бывает, что одно место остается, и одиночные очереди стоят отдельно. И ты когда сам, ты катаешься намного быстрее и чаще. А я люблю покататься на крутых горках. Подкрепились и отправляемся в центр искать активных футбольных фанатов. Да, может быть, какие-то кадры вы уже видели недавно, но вы знаете, когда постоянно ездишь на футбол, то много повторяющихся вещей. Но каждый раз все равно это что-то уникальное. Сегодня у нас снова мог бы быть марафон Роналдо, но вы на Роналдо насмотрелись прошлого выпуска с Мюнхена, поэтому сегодня этим заниматься не буду. Что важно знать про Мюнхен, да и в целом про Германию? По воскресеньям почти ничего не работает. Например, даже большие сетевые магазины. Вот Apple не работает, Zara не работает. Хотя я на Zara надеялся. У меня есть мои любимые кроссовки из Zara. И в Милане сейчас нет моего размера нигде. А я из тех людей, кто вот приходит в таких кроссовках, снимает их и берет точно такие же новые. И я надеялся, что, может, в Мюнхене я сегодня смогу обновить свои кроссовки. Но нет, Zara сегодня закрыта. Ну, все закрыто. Это я большие магазины назвал как пример, что даже большие закрыты, а маленькие уж само собой. А в Милане в воскресенье идет торговля. И вот это мне непонятно. Ну, почему в воскресенье все магазины закрыты? Ну, мне кажется, это должен быть один из главных торговых дней, когда еще люди могут пойти и заняться нормально шопингом, как не в воскресенье. В будни многие работают, а в воскресенье можно было бы этим заниматься. Но нет, видимо, немецкие законы запрещают работать по воскресеньям. И вот мы в очередной раз врываемся на знаменитый Мариенплац. Мариенплац оккупирована испанцами, ну неудивительно. Я понимал, что именно тут они будут создавать движение. Я вам показывал лысого барабанщика, который с Евро и на полуфинале был. И вот снова тот самый лысый барабанщик, которого я встречаю на всех матчах сборной Испании. Диверсия на испанском барабане. А тут маэстро взялся за дело. Даже фонтан захвачен фанатами. А вот и дракон из прошлого выпуска. Мне нравится, что из выпуска в выпуск я встречаю одних и тех же людей. Это уже почти мои друзья, хотя мы не знакомы. Идет экшен. Потому что жизнь как-то так повернулась, что в каких-то моментах не хватает стабильности. И пусть встречать одного и того же барабанщика и дракона на матчах Испании, эта стабильность очень мнимая, но все равно вот она, знаете, как чуть подогревает, что хоть что-то есть стабильное, потому что времена очень смутные на самом деле. Человек на своем Геленвагене прямо на площадь выехал. Ради интереса сбегаю еще на Одеон-плац, там, по идее, кубок стоит. Ну и может тоже что-то происходит. То вряд ли, но, знаете, лучше сходить и понять, что там ничего нет, чем думать, что я, может, пропустил что-то классное. Звон колоколов напоминает, что помимо подписки вы должны поставить еще колокольчик на мой канал, чтобы сразу узнавать о новых свежих крутых видео.
На Одеонплац сегодня тишина. Получается, сходил впустую. Ну, не впустую, ходить полезно для физического здоровья. Зато, похоже, я сегодня вот впервые загляну вот в этот собор. Кстати, дверь закрыта. Если бы кто-то не заходил, я бы и не понял, что он работает. Но иногда в этой жизни надо уметь дернуть за ручку или постучать. Вот девушка решилась. И ее ждет награда, она увидит то, что ее интересует. Что подкупает в Европе, так это стабильность. Что что-то может работать с 1818 года. Ну это просто, это не рекорд какой-то, это обычный магазинчик. Даже туристические киоски с водичкой не работают. Представляете, вот сколько можно заработать в день финала? Для разнообразия пройдемся через дворик ратуши. Вот видите, прямо в середине двора ратуши есть кафе. И туристы любят тут сидеть отдыхать. Ну, правда, не сегодня. Видите, сегодня какая-то погода не очень приятная для отдыха. И снова врываемся на площадь с фанатами сборной Испании. Тут только что так громко пели, что я слышал за пару кварталов. Видите, тут оскорбляют Реал Мадрид. И это фанаты сборной Испании, между прочим. А тут сразу от фанатов Мадрида ответ в сторону Барселоны. Просто летающий Геленваген. Видели когда-то такое? Вот какой-то есть мюнхенский чизкейк за 5-10. Попробую. Ну и плюс фрешики. Ну не совсем фреш, потому что они уже готовые стоят. Но возьмем. 9,70 вышел этот набор. Правда, непонятно, где я его должен был есть. Но поедим с таким видом на фанатов сборной Испании и ратуши Мюнхена. Обнаружены наклейки клуба Джено. Это же надо было еще постараться их туда наклеить. Это что кто-то кого-то за ноги держал, а другой клеил. У меня, кстати, есть крутой выпуск с матча Джено домашнего на канале. Можете глянуть. Вот этот парень в очках тоже был в прошлом выпуске. Он познакомился только что с вот этими двумя из Саудовской Аравии. Он говорит: ребят, а что вы пьете пиво? Говорит: ладно, я шучу. Ну тут как-то вот прям, знаете, очень предматчево душевненько. Знаете, такой предматчевый футбольный праздник. Тут движение продолжается, но 2 часа до матча, меньше. Я думаю, что пора выдвигаться на стадион. Но людям тут очень весело. Надо будет как-то в такой экскурсии поучаствовать. Хотя, мне кажется, я в некоторых городах уже и сам могу водить экскурсии. Одел бы такой костюмчик и погнал. Взял бы, главное, алебарду. Уже знакомое вам место в метро. Мы тут пели с фанатами Интера перед матчем. Где-то 35 минут ехать. Ну и видите, снова тут очереди. Сколько раз я в Мюнхене, столько раз тут ничего не меняется. Можно было и в следующего подождать, но в тесноте да не в обиде. Ребят, сори, все занято. Ждите дальше. Португалия сегодня не едет. Мне кажется, вот эта вот вся дорога на метро до стадиона часто не хуже, чем сам матч. Особенно в выпуске с финала, с Евро, Испания, Англия. Я как-то там так атмосферно с англичанами поехал. До сих пор вспоминаю. Прямо сейчас играют Синер и Алькарас, и они все на площади кричали: Алькарас, Алькарас. Алькарас — это что, испанский теннисист, а Синер — итальянец. Причем это финал Ролан Гаррос, открытый чемпионат Франции. Синер — первая ракетка мира, Алькарас — вторая. Ну, вы понимаете, да, вообще уровень этого матча? Конечно, не обошлось без кукурели. В метро новости крутят. Вот прямо в метро узнал, что Италия уволила Спалетти. Но после игры с Норвегией неудивительно. Это была реакция на то, что Алькарас взял очко. Выгружаемся из метрошки. Ну, активно тут, активно. И уже тут ищут билет. Правда, ну, на площади тоже искали.
Солд-аут, как в принципе все матчи Лиги Наций финального этапа это солд-ауты. Знакомая нам уже лестница. Ну и вид сверху. Ну сегодня, кстати, такой достаточно ажиотажный поиск. Ну, будто бы на финал приехал. 3 в ряд можем вам снять. С рюкзаками такого размера можно проходить, но я протаскивал побольше. А сегодня я вообще без рюкзака. Я просто кинул пауэрбанк в карман и поехал. Милан, Мюнхен, Мюнхен, Милан. Вот, сейчас будут мерить рюкзак. Не проходит. Я-то, кстати, как-то и в Париж на ПСЖ летал. Просто без вещей, без ничего. Кидаешь пауэрбанк, зарядочку и погнал туда-обратно. Удобно жить в Милане. В отличие от финала Лиги Чемпионов, видите, тут нет дополнительных кордонов. Несмотря на то, что это тоже финал. Просто берешь и идешь. А это, кстати, Роналдо из Спортинга. Достаточно редкий экземпляр. Вот чем мне нравятся испанцы, что в отличие от португальцев, у которых у всех на спине Роналдо, даже вот если вы хотите найти кого-то другого, вы не найдете, то у испанцев вот у каждого свои игроки. То есть тяжело даже найти повторение. Нет, ну понятно, что может Ямаль сейчас пользуется каким-то большим спросом, но нельзя сказать, что все Ямаль. Тут и Педри, и Пике, и Иньест. Вот хорошая парочка. Этот купал вот этого в детстве, а теперь они идут вместе, видите. И, возможно, Ямаль, ну, может, достигнет тех же успехов, что достиг Месси и Роналдо. А может и нет, время покажет. Даже если у вас нет билета, вы все равно можете посидеть на сиденьях Альянс-арены, прочувствовать эту атмосферу. Можете прикупить мороженка, но нет джелато. Футболочное разнообразие, о котором я говорил. Видите, у всех разные футболисты. Торрес, Мората. Не без Рафаэля Ляо сегодня. В полуфинале он на поле так и не вышел. Интересно, выйдет ли он сегодня. Но многие, конечно же, приехали сюда, чтобы все-таки сегодня увидеть вот этого парня. Отображение целеустремленности Роналдо. В возрасте, на костылях, на травме, но все равно стремится попасть на стадион. Пора заходить на стадион. Есть рамки, как в аэропорту, но это, видимо, для тех, у кого сумки и рюкзаки, потому что меня не прогнали через них. Финал Лиги Наций меня даже на досмотре не общупали, как в Италии на серию Б, например. Вас могут там вывернуть полностью. Ну, не только в Италию на серию Б. Просто один раз сканируете вот тут билет через эти крутилки и проходите. То есть нет никаких 10-уровневых контролей, как на финале Лиги Чемпионов. Ну, или как на Евро, там, 2-уровневые, например. Тут просто одноуровневые, я бы сказал. Чтобы оказаться тут, мне повезло купить официальный билет за 75 евро. Это не так уж просто, но вот знаете, мне почему-то по-футбольному везет. Я хотел оказаться на финале на Альянс-арене в Мюнхене. Я оказался на финале на Альянс-арене в Мюнхене. Ну, с одним финалом не повезло, но, наверное, так и надо было. А с этим, видите, повезло. Я когда увидел, что я могу взять билет за 75 евро, я понял, что я не могу не поехать сюда. Вот и футболки Куркурелли есть из Челси. А вот наш старый друг с барабаном, видите? Мы постоянно вместе двигаемся. Вот такого наряда мы еще не видели. Вильямс. Карвахаль. Ну, в общем, если я вам буду называть всех, кто есть на футболках у испанцев, нам не хватит выпуска. Луис Энрике, Цеск, Фабригас. А вот дамочка, которую мы видели в Штутгарте, вот эта элегантная. Есть представительница и мусульманской части Испании. Лицо специально не снимал. Под трибунки Рибери с суперкубком УЕФА, который Бавария в 2013-м завоевала в Праге. Это для меня уже второй финал Лиги Наций. Первый был на Сан-Сиро, Испания-Франция. И примечательно, что я тогда за один день посетил и матч за 3-е место, и финал. Матч за 3-е был в Турине, финал в Милане. Тут в теории тоже можно было это сделать, но тут сложнее, поэтому я сегодня ограничился только финалом. Орзебаль, Родриго. Сегодня матч за 3-е место был Германия-Франция. Франция выиграла 2-0 у Германии, стала 3-й. Мбаппе забил и отдал голевую. Под трибунки Бавария старается максимально напоминать о всех своих трофеях. А трофеев у Баварии, ну, очень много. Очень. Навигация довольно легкая. Вот вход на мой сектор.
Я со стороны испанцев. Тут вы полностью можете обойти стадион по кругу и, в принципе, попасть куда хотите, но на каждый сектор у вас отдельно проверяют билеты. Ну, проскочить в теории можно, если куда-то сильно хотите, но проверяют. Прям реально проверяют. Кажется, в 6-й раз захожу на Альянс-арену. Ну. Рядом с голубой курточкой с пивом вообще мое официальное место. Но на Евро, кстати, мне удавалось очень сильно менять свою категорию билетов. Ну, не уверен, что я сегодня хочу этим заниматься, но в теории такая возможность на Альянс-арене есть. Кажется, сегодня даже какой-то перформанс, видите, готовится. Роналду, Ямаль. Большое противостояние нашего времени. И, по-моему, это их первая личная встреча и, возможно, последняя в силу возраста Роналду. Но, представляете, если когда-то Ямаль побьет рекорды Роналду, я буду говорить, что я был на том самом матче, когда они вышли на одно поле. А вот этих девушек можно снимать или нет, как вы думаете? В принципе, все равно, что ее, по идее, типа нельзя узнать. Португальцы подготовились с наличием флажков на своих трибунах. Миша перформанс снова в деле. Сегодня топим за Испанию. А это перформанс-терроризм я называю, понимаете? У всех определенные, они решили свой флажок всунуть. А вот там, где вы видите португальские флаги, это значит перекупы слили свои места, потому что это зона фанатов Испании. Вон он, восходящая звезда, ну уже звезда, но посмотрим, что будет дальше. Полетели куски перформанса, меня тут тоже прилетает. Также, видите, до поля можно докинуть части перформанса. И в голову игроку, наверное, может прилететь. Начинается церемония открытия финала. Собственно, открыли финал. Закрутился, завертелся финал. Сегодня необычные флаги. Сегодня флаги всех стран-участниц Лиги наций. Посмотрите, кого я там вижу. А вон Италия, но уже практически без столетия. Ну и финалисты. Испания, Португалия. Мяч и Кубок Лиги наций установлены на постамент. Игроки появляются на поле. Волнительный момент. И вон на ком все внимание. Исполняем гимн Испании. Гимн Португалии. Почти все сидят, но всегда находится тип, который хочет отскочить, вот ему не видно сидя, вот ему надо стоять. Вот не видит, вот он сядет, вот он не увидит ничего. Ой, все равно основной лозунг трибуны Испании — это Культурелия. Португалия начала этот матч. Если вы меня спросите про форму Роналду, то что мне вам сказать? Видите, буковки уже начинают отклеиваться. Возраст. Я много видел футбола, но то, что происходит, когда мяч у Ямаля, ну даже когда он без мяча, это что-то невероятное. Испания открывает счет. 1-0 в пользу Испании. Ну, Испания получше смотрелась. Ветер, правда, задувает, чтобы вам не шумело. Мне нравится вот этот парень в футболке Роналдо и махающий флагом Испании. Конечно, еще ВАР должен проверить, понимаете, все порадовались, диктор объявил автора гола, но ВАР чек. Не нравится мне этот ВАР, но чисто с точки зрения динамики футбола и эмоций футбола. Но гол засчитан. Ну и почти сразу отвечает Португалия.
Но, конечно же, еще должен проверить ВАР. В принципе, это, знаете, гость практически любого момента. Всегда мы потом сидим и ждем. Гол засчитан 1-1. Нуно Менде. Испания забивает очередной гол, еще становится 1-2. Ну, Испания это просто какие-то неудержимые ребята. Третий раз мяч в воротах, третий раз мы ждем гол-чек, ВАР. Ну а все, судья показал, что засчитан. Михаил, понимаете, забил. Микель он, но по-испански это Михаил может считать. Ходим на перерыв при счете 2-1 в пользу Испании. Но должен сказать, что холодно, ветруган дует, и вот видите, люди в куртках вообще сидят. Я тут в одной кофточке. В Италии у нас потеплее сейчас. Начали второй тайм. У нас барабан на секторе организовался. Кстати, это же парень, что был в Штутгарте. Португалия забивает, но рано радоваться, похоже, с офсайда. Просто Роналдо забивает! Что творится на этом стадионе? Криш отличается в финале Лиги Наций. Свои 40 лет. Все его персональные фанаты в восторге. Голевое чутье, как всегда, в нужный момент, в нужном месте. Это довольное лицо. А вот это, видите, желто-голубая кепка, флажок, это Мадейра, это остров, на котором родился Криштиану Роналду, поэтому даже кто-то из его родственников, ну понятно, что не родственники, но вы поняли, в общем, это его земляки. Я на Мадейре уже был, но на футболе там еще не был. Было бы, наверное, круто сгонять на Мадейру на футбол, атмосферно. Там и памятник Роналду, говорят, стоит. Ну такой, не самый красивый. Тут кричат Месси, потому что игра остановлена. Роналдо на газоне. Ну, скорее всего, это что-то мышечное. Вот, показывают повтор его гола. И непонятно, сможет ли он продолжать игру. Да, его заменяют. Кто знает, может, это последний выход Роналдо за сборную. Неизвестно. И я сейчас тут. Великий покидает. Как бы к нему не относились, он великий игрок. Основное время закончили 2-2, и нас ждет минимум 2 экстра тайма. На поле, кстати, появился Рафаэль Ляо из Милана. Ну, ждем начала экстра тайма. Ямаль покидает поле. Первый экстра тайм закончили без голов. Ждем второй экстра тайм. Экстра тайм закончили 2-2, значит нас ждет серия пенальти. Я вам должен сказать, что мы в Одессе любим экстра тайм и пенальти. Потому что, по сути, за те же деньги вы получаете дополнительный час высококлассного зрелища. Все решится после матчевой серии пенальти. Португалия будет пробивать первой. Португалия выигрывает Лигу Наций 2025. О, у меня тут сектор Испании. Но вот там вот Криштиану Роналду-младший и его жена Джорджина. Вон он, Криштиану Роналду-младший
Все довольны. Понятно, что фанаты Португалии в восторге. Что вам сказать? Вы знаете, как Месси должен был выиграть свой, наверное, последний чемпионат мира, футбольная матрица. Так и Роналдо, считайте, должен был выиграть свою последнюю Лигу наций. Вот грустный Кукурелья. Кстати, свистели Кукурелья испанцы, потому что по-испански Кукурелья это свист. И типа они ему свистят, когда мяч у Кукурельи, а потом они кричат Кукурелья, когда мяч не у него. Ну, в утешение. Игрок матча Нуно Мендес. Это вот все, випы в принципе. Но вот там, где был Криштиану Роналду младший, его жена, прямо два дополнительных персональных стюарда у них випа. Больше ни в одном випе такого нет. Сборная Испании идет благодарить своих фанатов. Ну, я думаю, что у Ямаля впереди еще много трофеев. Как и у сборной Испании. Хотя у сборной Испании уже немало трофеев. Есть, правда, сложный момент. У меня автобус меньше, чем через 2 часа. А награждение впереди. Но ради награждения, может, можно и автобус пропустить. Вот, видите, Джорджина, жена Роналду, уходит. Но, по идее, она и на поле может выйти. Вон показывают Ямаля. В секторе португальцев празднования не утихают. Сегодня мы с вами видели 938-й гол Роналдо. И его 138-й матч за сборную Португалии. Он, кстати, обновил свой рекорд. Кубок, кстати, перед матчем выносил. И сейчас ставит легенда Португалии Пепе. Ну, не знак ли это? Вот, видите, Пепе только что обнимался с Роналду. Вот, семерочка. Все поклоняются Пепе. Пепе уходит и оставляет место для триумфаторов. Нуно Мендес получает награду игрока матча. Вся бригада арбитров, включая запасных и ВАР, тоже получают обычно золотые медали, если они судят финал. Но потому что арбитры это тоже часть игры. Поэтому я против ВАРа, потому что судейская ошибка это часть игры. И вот даже девушка сегодня была лайнсменом вроде. Это, кстати, отдельный разговор про девушек-арбитров в мужском футболе, но не сегодня. Испания получает серебряные медали. У нас там виднеется Ламаль. Но они круто отыграли этот турнир. Чуть-чуть не повезло по пенальти. Считайте, один пенальти не реализовали. Это остановило их от победы. Вот Ямаль получает серебряную медаль. У парня много впереди. Сборная Португалии вначале проходит мимо кубка. Им вручают золотые медали. А в конце стоит Криш, который в итоге поднимет этот кубок и принесет его команде. Я уже на многих финалах был, я знаю, как это происходит. Финал Лиги Чемпионов, финал Евро, 2 финала Лиги Наций, финалы Кубка Италии, какие-то финалы поменьше. Суперкубок Украины, конечно же, Суперкубок УЕФА, финалы Кубка Украины. Вот этот момент. Криштиану Роналду забирает кубок Лиги Наций УЕФА 2025 и несет его к своим партнерам по команде. Ну, поздравляем Португалию, они заслужили. Да, красивая история для Роналду. Ну и он, соответственно, тоже заслужил. Вот, видите, тут парень стоит с футболкой Роналду. И он тут не один такой на стадионе, потому что у него, наверное, фанатов личных не меньше, чем у сборной Португалии. И классическая We are the champions. Ну, не совсем Champions of the World. Champions of the World стал Месси с Аргентиной последним.
Но Лига наций тоже неплохо. Сборная Португалии во главе с Криштиану делает круг почета по стадиону, чтобы поблагодарить всех фанатов, кто приехал их поддержать. А таких очень много. Кумир сотен миллионов крупных планов. Я, конечно, люблю обычно остаться подольше на стадионе и посмаковать это все. Но по моему навигатору я уже не успеваю на автобус до Милана. Особенно если учитывать послематчевые заторы из людей на стадионах. Так что попробую побежать, может мне повезет таки уехать. О, 3 разных в ряд. Ну, goodbye, Альянс Арена, сегодня ты была прекрасна. Для меня это один из лучших матчей сезона однозначно. Приходится оперативно маневрировать между людьми, потому что они идут медленно, но они просто чуть позже приедут домой. А я, если буду идти медленно, то я могу не попасть сегодня в Милан. Мой автобус сгорит, а я уже завтра на Италия-Молдавия в Реджо Эмилию собираюсь. То есть у меня уже все построено одно за другим. Так бы, конечно, еще, может, в Мюнхене бы гулял. Я в себя верю. Я часто обгоняю навигатор. Я думаю, что я что-то придумаю, успею. Вот такой вот вас сюрприз ждет на выходе из стадиона. Ну, знаю, где сегодня много людей, где есть шансы сорвать куш. Так, тут нет большой очереди на вход в зону метро. Это знатно увеличивает мои шансы. Понимаете, настоящий лайв-контент — это когда ни вы, ни даже я еще не знаем, что будет дальше, смогу я сейчас уехать в Милан или нет, а если нет, то что я буду делать. Потому что хоть, ну, стоячей пробки не было, но люди все равно идут медленно, и тут как бы особо не пройдешь, потому что они плотно идут. А сейчас я еще уверен, будут стоять очереди на вход в вагон. Так, вот в этот левый было бы круто заскочить, но походу меня уже туда не пустят, придется ждать следующий, а в следующий пока загрузится. В общем, плохо. Шансы уменьшаются. Вот видите, тут куча места. Я бы тут бы мог встать. Если бы они не тупили, то я бы зашел, понимаете? А так они стоят у входа, и, возможно, именно вот это их как бы, ну, нежелание думать о других будет стоить мне того, что я не успею сегодня вернуться домой в Милан. Хотя вот эти все люди, которые стоят у входа, они едут обычно до конечной, до того, где все выходят. Но не то, что один кто-то стал, потому что ему на следующую ходить. Нет, они становятся, и просто им лень 2 шага дальше сделать. И это не только Мюнхен, это вот особенности пользования общественного транспорта, которые меня очень раздражают. А еще меня сегодня раздражало, что передо мной сидел парень, который каждый момент вскакивал. Перед ним, причем никто не вскакивал перед ним, все сидели, а он каждый момент вскакивал. Ну, как будто бы он, если вспрыгивает, то он лучше что-то увидит. Нет, ну, он когда сидит, нормально все видно. Нет, вот ему надо каждый момент вот передо мной вот так вот прыгать. Не нравится мне такое. А такое на футболе бывает нередко. Еще как назло в следующий поезд не подъезжает. Но уже приехал, сейчас будем вламываться. Ночной Мариенплац без каких-то больших празднований. Удобная обувь позволяет мне обгонять любые навигаторы. И снова я прохожу мимо Святого Михаила. Я чувствую настолько ускоренным и обнаглевшим, что кажется, я, может, еще успею перекусить в Макдональдсе. Ну, мне же не привыкать забегать в последнюю минуту перед закрытием двери автобуса, но если меня в Маке не подведут, если тут быстро все сделают. Еще 10 минут до автобуса, а я, покушавший, уже подхожу к вокзалу. Может, ну тут Милан, может, тут на вечеринку надо остаться? Нет, конечно нет, хочу в Милан. За 8 часов и 70 евро этот фликсбас меня отвезет в Милан. Приеду я где-то в 9:30 утра, а в 20:45 у меня уже следующий матч в другом городе. Ну, такой вот график. Конечно, этот кубок – это триумф португальской версии Криштиану Роналду. Он не просто был игроком этой команды, он не просто даже был капитаном этой команды. Он забил 2 решающих гола на этом этапе Лиги наций. В полуфинале и в финале, можно сказать, решающий гол. Поэтому он это заслужил. Он, как обычно, смог оказаться в нужное время, в нужном месте на поле. Но этот навык очень важен и в жизни. Я, например, тоже сумел оказаться в нужное время, в нужном месте, чтобы купить билет на этот финал. Я сумел поднять свой уставший, так сказать, зад в конце сезона и доехать сюда, не поленился. И в итоге я уверен, что я сегодня оказался в нужное время, в нужном месте и делал правильные вещи. И мне понравился этот финал. Для меня это один из лучших матчей сезона. Ну вот прям однозначно и бесспорно. Рад был с вами поделиться этими эмоциями, впечатлениями, этим опытом. Буду рад вашим лайкам, особенно рад вашим подпискам, потому что для меня это очень важный показатель. Завтра уже планирую быть на матче Италия-Молдавия в Реджо Эмилия на стадионе команды Сассуоло. Так что до новых встреч!